Зерновозов. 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 сотрудниками управления протезией экономической злочинности были задержаны два автомобиля КАМАЗ в южных, в южных регионах Чернецкой области, переоборудованные под зерновозы. И на, на самом деле это были машины, перевозящие ворованную нефть, ворованную с нефтепромыслов и с нефтепроводов, расположенных на территории Чернецкой области. Оба, я даже не знаю, как их назвать правильно, то ли зерновозы, то ли бензовозы, были заполнены нефтью происхождение которой нам понятно, но для того, чтобы сделать это в рамках законодательства, будем сейчас делать все возможное, для того, чтобы удостовериться в истинном происхождении его. Будем выяснять происхождение, хотя нам оно и так ясно уже, и проводить дальнейшие следственные действия. Ситуация, может быть, имеет особую актуальность в том, что сама тема воровства нефтепродуктов актуальна для нашей страны и для региона в частности. Разговоры на эту тему ходят давно уже. Они, наверное, имели под собой почву, но такое серьезное задержание, оно впервые за многие годы. Поэтому вот я думаю, что о нем стоит говорить, стоит выяснять. Сами понимаете, что машины переоборудоваются подобным образом не для совершения рядовой единичной кражи. Визуально это обычные зерновозы и ничем, на первый взгляд, они не отличаются от обычных машин. Камаз переводящий зерно. Тем более, время для перевозки зерна тоже вполне подходящее. Идет сбор урожая, поэтому внешне не вызывали никаких подозрений. para do